Здравствуйте! В эфире телеканала программа «Актуальное интервью», в студии Кристина Якупова. 9 августа – Всемирный день коренных народов мира. Цель праздника – отдать должное коренным народам мира, проявить уважение к богатству культур коренных народов. В настоящее время общая численность коренных народов на планете составляет примерно 370 миллионов человек. В России к малочисленным коренным народам относятся 40 этносов, 5 из которых проживают в Якутии. Об актуальных проблемах КМНС Республики гостья студии Любовь Христофорова, первый вице-президент Ассоциации КМНС Республики. Любовь Викторовна, здравствуйте. Здравствуйте. Сколько по переписи населения России представители КМНС проживают в Якутии? От переписи к переписи населения страны уменьшается или увеличивается их численность? В Республике Саха-Якутия проживает, как вы сказали, 5 коренных народов Севера. Они составляют примерно 41 тысячу людей. Это около 4% от всего населения Республики Саха-Якутия. Надо сказать, что почти 80% кагиров России проживают у нас на территории республики. Около 70% эвенов России проживают тоже у нас. И более 55% эвенков проживают в нашей республике. Но в общей доле, конечно, наша республика представлена большим количеством коренных народов Севера и является одной из самых активных таких общественных формирований. Сегодня уже около половины из 7 тысяч языков мира находятся под угрозой исчезновения. Что делается в регионе для сохранения языка и культуры КМНС? Как противостоять глобализации? Но глобализации очень сложно противостоять, вы сами понимаете, да, язык – это то, что функционирует постоянно. К сожалению, у нас коренные языки коренных народов мира, не зря вот Организация Объединенных Наций объявила международное десятилетие коренных языков коренных народов мира. У нас, в общем, в Республике Саха-Якутия, вот, я коротко скажу о молодежи. У нас очень хорошая молодежь, мы возлагаем на них большие надежды. Есть такой у нас молодой человек Николай Просимов, он придумал цифровой переводчик с эвенкийского на русский язык, с русского на эвенкийский. Пока только один язык, но мы надеемся в будущем на разработку других языков. Также мобильные приложения разрабатываются к телефонам, которые можно с собой носить, и они будут мобильными переводчиками на эвенский язык. А какие мероприятия планирует провести Ассоциация КМНС Республики по объявленному десятилетию языков коренных народов 2022 по 2032 годы? Да, как я уже сказала, проблема исчезновения языков стоит во всем мире. Не зря вот Организация Объединенных Наций объявила, и с 2022 года уже действует международное десятилетие. Республика Саха-Якутия приняла свой отдельный план по реализации мероприятий вот этого международного десятилетия языков коренных народов. Значит, наша ассоциация, она всегда активно сотрудничает с органами власти. А мы состоим в Совете по языковой политике при главе Республики Саха-Якутия. Постоянно, у нас проводят совместные мероприятия с Министерством образования, которое курирует развитие языков. Но вы сами понимаете, что в сегодняшних условиях в школах полноценно наши языки не преподаются. Это отдельные у нас случаи есть, когда как родной язык в школах преподается язык коренных народов Севера. Зачастую везде преподается родным языком якутский язык. Поэтому у нас большая проблема. Но самое главное, конечно, все наши мероприятия, которые мы проводим, ассоциации, будем проводить в рамках этого десятилетия, они направлены на то, чтобы в районах развивать наши языки. И у нас, скажем, тоже молодежь подает пример, проводятся воскресные школы при национальной библиотеке для желающих изучать свой язык. Это было очень интересно. Потом во время пандемии они перешли в онлайн-режим. И сейчас пока лето у нас пока затишье, да, думаю, с осени начнем работать это тоже. И там интересно то, что могут подключаться и районы, и другие регионы, желающие изучать язык. А в каких районах республики преподают родные языки в детском саду? У нас из наших мест компактного проживания коренных народов Севера Якутии хочется отметить село Сибянкёль Кобяйского района. Отдаленное село, которое очень труднодоступное, оно находится в горах. И там действительно язык сохранен. Вот когда приезжаешь туда, ты слышишь, и дети говорят, и молодежи говорят, и взрослые. И что самое интересное, знание языка родного, да, оно, наоборот, человека, расширяет, скажем, да, его уровень, потому что в этом селе все очень хорошо говорят на эвенском языке,
на якутском языке очень хорошо говорят и на русском языке. Поэтому вот село, оно троязычное. И очень хорошо, прекрасно функционируют все три языка. Сегодня все внимание приковано к Арктике. Какие предложения вносит Ассоциация по росту благополучия жизни в арктических районах региона? Ну, действительно, Арктика – это самое модное слово в последнее время в Российской Федерации. Все мероприятия, проводимые на разных уровнях, они все проходят под эгидой Арктики. Да? Но мы должны признать, что в Республике Саха-Якутия коренные народы Севера проживают не только в арктической зоне, но и в южной, центральной зоне Якутии тоже проживают. Поэтому мы как бы всегда стараемся, чтобы понятие Арктика входило, все коренные народы Севера охватывались. Да? Наша организация, она имеет свои, скажем так, структурные подразделения в каждом районе Республики Саха-Якутия, где проживают коренные малочисленные народы Севера. У нас 21 район. Ну, вся работа, которая нами проводится, она направлена на то, чтобы оказать какую-то помощь, да, в правовую поддержку, консультационную поддержку и так далее, для того, чтобы люди могли знать, какими правами они пользуются, а именно в арктической зоне это сохранение традиционного природопользования, сохранение традиционных отраслей хозяйствования. Вот эту работу вот наши ассоциации на местах проводят. Традиционные отрасли хозяйствования КМНС в республике имеют государственную поддержку, но тем не менее существуют и проблемы. Какие из них наиболее острые? Ну, я сразу вам скажу, на сегодня острая проблема – это охота, охот-промысел. Но каждый северный мужчина считает себя охотником. И вот тем более представители коренных малочисленных народов Севера, они все прирожденные охотники. Но, к сожалению, так сложилось, что сегодня идут судебные разбирательства по так называемому наложению земель наших охотпользователей и особо охраняемых природных территорий. Пока не знаем, как оно будет рассматриваться дальше, да, но мы должны однозначно сказать, что земли общин коренных малочисленных народов Севера, они были образованы ранее, до еще создания в республике особо охраняемых природных территорий. Поэтому вот природоохранная прокуратура немножко вот как бы, мы считаем, что она немножко без оснований подает в суд на то, что вот наши охотугодья находятся на землях особо охраняемых природных территорий. Наоборот у нас получается в республике Саха-Якутия. А как сегодня отмечают День коренных народов Якутии? Какие традиции сложились в этот праздник? Ну, это очень хороший праздник. Он широко отмечается по всей республике Саха-Якутия в местах проживания. Проводятся целые декады. Это в библиотеках, в музеях, встречи, праздники, концерты. А в городе Якутске, начиная с 2012 года, широко празднуется на площади Орджоникидзе. Значит, у нас проходит так называемое кочевье, праздник кочевья, куда приходят все наши 5 народов, русские арктические старожилы, которые приравнены законам республики в местах своих проживания в правах коренным малочисленным народам Севера. Затем у нас участвуют и якутские представители общественных формирований, и другие. В этом году у нас оно ознаменовано столетием образования Якутской автономной Советской Социалистической Республики. И была объявлена акция 100 кумаланов. Кумалан – это коврики, сшитые из оленей кожи. Очень красивые, всех размеров. Вот сходите и обязательно посмотрите. Вот эти 100 кумаланов, будут акции, они красиво украсят нашу центральную площадь Орджоникидзе. Будет концерт очень хороший, будет парад наших представителей в национальных одеждах вокруг площади Орджоникидзе. А затем в этом году вот, Организация Объединенных Наций каждый год присваивает какую-то тему, определенную тему 9 августа. В этом году тема «Женщина-хранительница», женщина-представительница коренных народов мира, хранительница очага, вот, и главный – это хранитель культуры, языка и традиции. И в этом году у нас в рамках вот, 9 августа проводится третий региональный конкурс «Северянка», где участвуют представительницы коренных малочисленных народов Севера и будут показывать все свое умение, свой чум, свои работы, угощать людей, которые придут на площадь Орджоникидзе. Всех приглашаем, будет очень интересно. И, как всегда, у нас самым любимым для всех горожан, гостей этого праздника являются круговые танцы народов Севера, которые завершают этот день вечером. Любовь Викторовна, спасибо, что пришли к нам в студию и ответили на наши вопросы. О Всемирном дне коренных народов мира мы поговорили сегодня. До встречи в эфире.
Thank